Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма Народний бюджет у студії я і ведуча Катерина Булучова. Сьогодні у нас у гостях Юрій Геращенко, голова екологічного комітету громадської ради при одеській обласній державній адміністрації. Юрій Євгенович, вітаємо вас в нашій студії. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які основні проблеми екологічного характеру існують сьогодні в одеському регіоні, і яким чином ця програма народний бюджет допомогла їх вирішенню? Ну я так скажу, к сожалению, навіть ні удалося що всі проблеми, тому що вони Во-первых, многолетние, во-вторых, а слишком серьезные, чтобы их как раз и решить. Но мы действительно сдвинулись с места. Многолетнюю проблему, которая десятилетиями не решалась в районе Черноморки. И действительно инициировав, в общем-то, рабочее совещание и предложив нашему губернатору письменно я обратился с предложением составить смешанную рабочую группу из общественности, из представителей администрации областной, из городской, из представителей соответствующих служб, контролирующих, это инспекция экологические и СЭС, и также заинтересованные там и водоканалы и так далее. Я говорю о той проблеме в Черноморке, там где одесситы знают, что они такой прекрасный пляж утратили уже много лет назад, где вот эти ливневки, в которые незаконные были врезки канализационные, там, где естественный сток с балки, которая идет из червоного хутора, аж от многокладбища там начинается, и выходило к морю, и там тоже полно стоков. И с этим естественным стоком очень много тоже, эм, поступало всей этой массы, которая практически через пляж текла. И по анализам СЭС, там 80% было фекалки. Вы знаете, вот наше вот такое вот обращение и поддержка губернатора, в общем-то, родила решение, что сегодня предприниматели профинансировали предприниматели Савиньона, за что им спасибо. Это как бы не их вахта, это за их забором. Но я, наверное, убедительно выступил, что, понимаете, бактерия не разбирается. вашего да, за ребенка за забором угу. или этого. Потому что оно все рядом, это невозможно. Вот. И действительно, выполнены работы, все собрано, все завернуто через 22-ю КНС в очистные южные, и сток прекращен. Более того, убран весь загрязненный песок и грунт. С пляжа завезен чистый, забор сняли, ладиситом вернули пляж. Это очень важно. Сейчас там идет вопрос о благоустройстве, о том, кто будет ответственным за этот пляж и так далее. Ну и также стоит серьезный вопрос, что эта не была рассчитана на эту дополнительную нагрузку. Сейчас город проектирует, чтобы увеличить мощность. Они должны проект, там реконструкции и так далее. Сейчас сделали котлова нагородили, куда в случае там, сильных дождей будет идти перелив. Но ну, это как временная ситуация. Но я считаю, что этот проект может быть пилотным. У нас же такие же есть и 10 и 16 -е. И во, -во всем побережье у нас идут ливневки. И там везде, к сожалению, идут с частного сектора незаконные врезки. И потом и с улицы у нас собирают. Бог знает, что вы видели после дождей, что с морем. Вот эта причина убирается. То есть везде мы предлагаем ставить или локальную очистку, или также собирать и заворачивать через КНСК в общую канализацию. Чтобы идти, там вернуть пляжи даже и после дождей, чтобы такого больше у нас не происходило загрязнение моря. Но ну, тут еще и другие темы есть. Ведь если мы говорим об этой теме, как бы городской, может быть, да, у нас есть областная, по всей области, очень много ядохимикатов, которые были просрочены, запрещены в использовании и хранились. В прошлом году была вывезена основная масса, но у нас осталось очень большое захоронение в Алтестово. и опять обращение к министерству, чтобы выделить денег, и обращение в наши областные власти с поддержкой администрации, там тоже еще 3 миллиона дополнительно выделили, и сейчас уже почти закончена очистка вот в районе Алтестова, там 921 тонна было дуста, вот, и теперь у нас еще остатки по области, потому что когда кинулись собирать, там пишется по документам 200 тонн, приехали собирать 200 тонн, а там оказалось 300 тонн. И вот эти остатки, там 50 тонн, там 100 тонн. Э, вот Так вот, еще по области есть. Вот это все надо почищать. Сейчас мы с администрацией отработаем, чтобы ну вот этот вариант закончить. И вот этот диалог общественный совет и администрация, очень хорошо, что у нас идут совместные общие заседания. У нас спасибо нашему сегодня председателю Тамилу Владимировну Афанасьеву, что она является вот этим вот мостиком, потому что ведь часто, ну что греха, -то. И зачастую общественность что-то выступает, говорит, а власть mm -hmm. живет по своим законам и не видит, не слышит. Сегодня нас видят и слышат. Сегодня по нашим обращениям производятся совместные рабочие группы. Вот, как пример, это Черноморка привел, где я и Наталья Анатольевна Чигадаль. То есть я от общественной силы, она от администрации. Как первый зам. Мы вот возглавляли эту рабочую группу. И вот уже, так сказать, добились каких-то успехов. Точно так же отрабатываем по другим направлениям. Сейчас у нас на контроле вопросы вот этих запахов, Рабочая группа работала, последнее время что-то никто ничего не делал, хотя вроде бы были намечены пути. Сейчас это активизировалось опять-таки. Так сказать, потому что в эту сторону по нашей просьбе, на <связано> инициативе, <связано> <не> знаю, <связано> по -пос посмотрела опять администрация. Причем областная, надо сказать, что мы, конечно, почему ну, я не знаю почему, но так получается, что мы как бы и городу обращаемся, <связано> и области, но последнее время, вот я вижу, эффективнее, все-таки, областная власть берется. Тогда уже привлекает городскую, и они уже начинают тоже шевелиться. Хотелось бы такую же, так сказать, отзывчивость видеть и со стороны городской власти, чтобы не надо было, как бы, сверху напоминать, а чтобы общественников тоже слышали, uh -huh. ну, как бы, активнее. Потому что плохого мы не предлагаем, мы профессионалы, uh -huh. много лет занимаемся. У нас в Совете, вот, если общественном при управлении, более 30 организаций, где возглавляют все профессионалы, это и академики, и профессора, то есть ученые наша общественность, экологическая, Наш город Одесса богатый, именно на таких людей, знающих. Как ученый эколог, как профессионал, чем можете вы сказать, что уже известна причина этих неприемных запахов, и чи шкодят они здоровью городам? Ну, безусловно, значит, ну, опять-таки, запах, запах рознь. То, что мы вот, чувствуем, ну, там чаще это, может быть, мы чувствуем, ну, то, что скорее там нас раздражает, там, когда примеси аммиака и так далее. да, иногда мы можем и чувствовать этого, конкретно вредного ингредиента, но он влияет может быть больше. А там есть ряд предприятий, и лаборатория ездит, они замеряют и чувствуют по таким-то параметрам превышения, по таким-то параметрам, но они точно не могут сказать, с какого предприятия что. Вот сейчас вот работают, занимаются, и в общем-то договорились с местными там организациями, что те разрешают. Раньше, кстати, этот диалог шел трудно, они не, не опускали на территорию. Сейчас говорили, при возникновении запахов, или при их технологических каких-то процедурах закачки, допустим, нефтепродукта, продукта, пожалуйста, мы будем вас приглашать, приезжайте, замеряйте, и, так сказать, во время этого, но они хотят доказать, что это не их. Или наоборот увидеть, что это их. И вот сейчас вот такая вот работа, опять-таки, с поддержкой администрации проводится, потому что пока администрация не подключилась, этот диалог шел тяжело не только с общественностью, а даже и с государственной инспекцией. Mm -hmm. Если запах неприемный, то это одна речь. Если он шкодит здоровью Конечно, человека, конечно. Да. Поэтому... Ну, ну как ну есть случаи обращения мы тут можем судить только по статистике потому что вот, лаборатория надо вот, чтобы правильно понимали там на определенные так сказать, измерения идут на определенные вещества по этому веществу норма поэтому чуть чуть превышение поэтому, а есть вещества что мы не померили Uh -huh. а они там были. Поэтому мы тут говорим, что требуется более глубокий изучение этого вопроса, потому что, допустим, часто специалисты говорили, ну, почему там было превышение, оно для человека не особенно, в общем-то, и опасно, я и так уважаете. далее. Вот. А люди обращаются с головной болью, uh -huh. и то есть есть статистика все-таки каких-то воздействий негативных, значит, надо здесь, мы считаем, что там есть вещества и вредные тоже. Поэтому вот сейчас, опять-таки, я связывался, опять-таки, с госадминистрацией, инициировать будем очевидно у нас будет Сулеймен Матковский, он uh -huh. курирует это направление будут запланировано совещание, что я думаю, что как бы довести это в до логического конца. Как у нас вот вторая вот тема, допустим, этой области, город и совместно облсовет, администрация, у всех под контролем. Наталья вот Анатольевна возглавляет бассейновую раду, я член бассейновой рады. 6 миллионов выделили на Куяльник. восстановление куяльника. Мы только видели сейчас репортажи, соль выпала, угу. все. Уже полгода изучают вопрос ученые. Они говорят, мы уже понимаем, что срочно это звучало еще на первых заседаниях, а что е. срочно надо сделать, угу. е. Да. срочно надо сделать трубу угу. между морем и лиманом, и дать воду, это когда-то был залив морской, то есть вреда не будет, ничего, но они же должны все это обосновать, просчитать, у -у -у. Говорят, нам до декабря, наверное, надо, и сейчас еще надо, чтобы очередной транс перевел, чтобы мы там полевые работы успели сделать. А но пока мы будем не изучать, е. то ничего да. будет изучать. У -у -у. Мне кажется, что если уже у ученых уже есть это вот мнение, может действительно уже подумать о финансировании, о проекте, вот эту трубу проложить. Потому что почему-то трубу в никуда мы проложили, которая таки не работает и при неусовершенствовании наших очистных, а я думаю, она и не заработает. А вот такую трубу, которая должна спасти Куяльницкий лиман, мы что-то не прокладываем. Но там не так просто, потому что разница в уровнях. Надо же не затопить все. То есть нам надо регулированный сток делать. Юрий Иванович. Я вам бажаю від себе особисто та від нашої телекомпанії успіхів у вашій дуже такій корисній роботі, адже питання екології це питання нашого з вами здоров'я, життя та життя наступних поколінь. Ну, спасибо, Іван. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма Народний бюджет гостем нашої програми сьогодні був Юрій Геращенко, голова екологічного комітету громадської ради при одеській обласній державній адміністрації. Хай щастить.